какой разговорчивый. Ты свободен. Грайс! Грайс, ты живой! Беги прямо на север! Если повезет, доберешься до стен! Надо послать одного вперед, чтобы титаны побежали за ним и освободили берег. Ничего, его скоро слопают. Я уверен, это он. Офицер охранки, убивший мою сестру. Господа, у нас сегодня много работы, не теряйте время! Друзья,